Главный агроном СПК «Агрокомбинат СНОВ» Несельского района Долбер Владимир Серафимович. Хозяйство наше большое, за хозяйством закреплено 7251 гектар сельхозугодий, из них 6031 гектар пашни. На пашне мы возделываем зерновые на площади 2670 гектар. В этом году получили 21 012 тонн вал при урожайности 78,7 центнеров. 300 гектар зимового рапса получили по 40 центнеров с гектара, а также 500 гектар сахарной свеклы, 100 гектар картофеля, 450 гектар многолетних трав и 2041 гектар кукурузы. Мы с экосилом уже работаем много лет. Одна обработка, постоянно обрабатываем семена при протравливании, добавляем из расчета 100 грамм на тонну семян, а также по вегетации конец кушел, начального выхода в трубку где-то 60 грамм на зерновые добавляем. Вот. Но те рекомендации, которые вот сейчас, что их надо именно и экосил применять, если применять по фазах 3-4, это правильно. И мы видим работу экосила, когда и в стрессовой ситуации растения не так переносят стрессы, когда и погодные, и жара, и заморозки, оно более устойчивое, более лучше высматривает. Ну и по фазах развития стимулировать рост надо, как это живой организм, и ему постоянно надо его стимулировать, постоянно с ним работать. Поэтому на будущее будем планировать, что будем работать и по фазам, вплоть до налива зерна, выхода в трубку, допустим, флаг-лист, колошение, вот так, по таких фазах. А также использовать новые гуминовые вещества. Конечно, гуматы раньше были, но трудно было с ними работать, они выпадали в осадок. Ну а сейчас новая технология, новое производство гуминов, поэтому технологически и цена относительно качества небольшая. Это очень сейчас, потому что сейчас становится вопрос по экономике, чтобы вся продукция сельского хозяйства была конкурентоспособна, то есть ниже имела себестоимость, как цена реализационная была выше себестоимости, как хозяйство получало из этого прибыль. А работать за так, это сейчас никому не надо. Надо работать на экономику, на прибыль, чтобы каждый вложенный рубль приносил отдачу, хотя бы рубль с собой приносил, тогда можно развиваться и двигаться дальше. Поэтому с такими препаратами мы на будущее будем шире их применять на все культуры. И на картофеле мы применяли тоже на обработке семян при протравливании, и на кукурузе, но будем по вегетатирующим растениям работать как с экосилом, так и с гуминами. Ну а компании хотим пожелать успехов, чтобы на этом рынке компания имела своих достойных, хороших клиентов. И авторитет компании, я думаю, что никогда не упадет, когда компания будет достойно выглядеть, и цена была доступная для потребителей, и продукт был качественный, и шире применялся. Это же наш отечественный препарат, который мы на месте все производим и себе должны использовать для пользы дела. Спасибо. Успехов вам! Сейчас мы с вами присутствуем на кукурузном поле. На данный момент, это 2 июля, рост кукурузы, прорастание ее, где-то 2,5–2,7 метра. По прогнозным данным, где-то планируем получить с этого участка, он составляет 43 гектара, где-то 90–100 центнеров кукурузы на зерно. Для достижения такого эффекта мы применили в этом году инновационные технологии по применению стимуляторов и регуляторов роста отечественного производства гидрогумат и экосил, которыми обработали семенной материал и потом применили его по вегетации. Применение этих препаратов позволило нам избежать стрессовых ситуаций от ранних заморозков и от действия града, который у нас буквально прошелся по всей кукурузе в фазе 4-5 листов развития кукурузы.
Хорошие результаты мы получили при сочетании с экосилом, дальше, и его производным. В данном случае вот в этом поле мы ведем регистрационные испытания регуляторов роста на сахарной свекле. Результаты прошлых лет показывают достаточно их высокую эффективность. Большой ассортимент этих продуктов позволяет поддерживать здоровый листовой аппарат вплоть до уборки. Препарат «Экосил» «Пионер Агро» применяем уже 4 года. Результаты хорошие, очень хорошие. Препарат применяем, ну, как минимум 3 раза. Протравливание, фаза кушения и фаза выхода в трубку. По сравнению с остальными препаратами имеет много преимуществ. Первое преимущество – это, конечно, в данный момент это себестоимость. Себестоимость на хороший порядок ниже, чем своих конкурентов. Ну и самое главное, что хорошая совместимость с любым препаратом, независимо фунгицид, инсектицид, гербицид. Применение в любую фазу, независимо от развития культуры. Хороший препарат в борьбе с очень плохими условиями, такими как или засуха, или переувлажнение, помогает снять стресс с растений. Хороший препарат. На зерновых, на свекле, на рапсе, на картофеле. Живи и процветай, «Экосил». Сейчас мы находимся в хозяйстве Старица Агро Копыльского района. Заготовка влажного плющенного зерна кукурузы осуществляется с использованием 2 измельчителей и применением консерванта Гумаплюс. Зерно подается в плющилку, где с помощью насосодозатора и форсунки вводится консервант Гумаплюс. Далее зерно поступает в силосную траншею. В последнее время дачники отдают предпочтение обработке растений на своем участке современными, экологически чистыми препаратами. Повышение иммунитета и стимуляция роста растений, устойчивость против вредителей, болезней и неблагоприятных условий окружающей среды. Вот далеко не полный перечень положительных свойств препарата под названием «Экосил». В прошлой программе мы начали разговор о новом экологически чистом средстве защиты растений под названием «Экосил».
Многие телезрители спрашивают, не тот ли это новосил, который уже давно примелькался на прилавках. Нет, Экосил – это новое, доработанное средство, которое обладает гораздо более широким спектром действия. Агрономы могут назвать как минимум 20 причин, по которым весной у лука и чеснока желтеют кончики листьев. Что касается озимого чеснока, то это или слишком ранняя посадка в прошлом году, или слишком заглубленная посадка, или нематода, или клещи. А вот что касается лука, представьте себе, мы используем зеленый лук на перо. Опрыскивать химическими препаратами его категорически нельзя, мы же не враги своему здоровью. Поэтому для защиты зеленых культур, таких как лук, чеснок, салаты, используйте экологически чистый препарат Экосил, и тогда вы продукцию можете использовать без опасения для своего здоровья. Экосил готовят из вытяжки молодой хвои пихты. Экосил не изменяет гормонального баланса растений, заметно усиливая его иммунитет. Регулярное применение Экосила по луку и чесноку позволит сохранить вам растения вот такими зелеными и свежими. К тому же урожай созреет намного раньше и будет храниться дольше. Экосил – это сибирское здоровье ваших растений. Глотком воздуха для ослабленных и больных растений могут стать вещества, повышающие их энергетику и иммунитет. Препараты должны быть не только эффективными, но и экологически чистыми. Именно об одном из таких и пойдет речь в нашем следующем сюжете. В последнее время ученые активно работают над повышением способности растений приспосабливаться к различным неблагоприятным условиям среды, вредителям и болезням. Одной из таких разработок является совместный препарат российских и белорусских ученых под названием Экосил. Препарат Экосил готовят из хвои сибирской пихты. Это сумма тритерпеновых кислот, близких по составу к действующим веществам женьшеня. В этом маленьком флаконе заключен дух сибирского здоровья. Экосил удобен в применении. Посмотрите, какая пипеточка удобная. Можно отмерить сколько угодно капель. И действительно, его нужно расходовать только каплями. И вы его можете использовать в течение года. Если вы добавите 1-2 капли в 2 литра воды, вы можете опрыскивать рассаду перед высадкой в грунт, что повысит ее адаптационные возможности, а также защитит от ультрафиолета, который, посмотрите, уже обжег листики огурца. Экосил можно применять не только по зеленой рассаде, им также можно обработать клубни картофеля перед посадкой, а также широко использовать в саду во время цветения и бутонизации. Эти обработки повысят устойчивость растений во время заморозков, которые так нередки в мае. Я думаю, что Экосил может быть в аптечке любого садовода и дачника. Выращивание щедрого, полноценного урожая всегда требует от нас немалого количества усилий. И очень здорово, если на этом поприще у нас появляются помощники. Продолжаем вас знакомить с препаратом под названием Экосил, иммуномодулятором и стимулятором роста растений. Сегодня речь пойдет о пересадке рассады томатов в открытый грунт. Опытные огородники знают, что пересадка для любого растения всегда стресс. Тем более для рассады, которая провела за двойными стеклами многие недели. Поэтому рассаде нужно помочь приспособиться к новым условиям. Действие Экосила на растения подобно действию адаптогенов на организм человека. Происходит мобилизация внутренних резервов организма. Растения легче адаптируются к условиям внешней среды. На них меньше влияют перепады ночных и дневных температур. К тому же, такие томаты не страдают практически от фитофторы и зацветают на 15 дней раньше, что дает ощутимую прибавку, процентов так на 20. Для приготовления маточного раствора вы берете то нужное количество капель, указанных в инструкции, а также стакан теплой воды, именно теплой. Это и есть маточный раствор. А далее разводите 2 литрами или 3 литрами, как в инструкции, для обработки соответствующих культур. Раствором Экосила можно обрабатывать не только рассаду томатов, но также цветущую землянику, цветущие яблони, кустарники, а также садовые цветы.
Экосил – это щедрый урожай и здоровье ваших растений.